Развитие научной и образовательной сферы в Северной Осетии обсудили глава республики Сергей Миняйло и министр науки и высшего образования Российской Федерации Валерий Фальков в Москве. Сергей Миняйло подчеркнул, развитие высшего образования – одна из приоритетных задач правительства республики. Руководитель региона привел в пример Североостинский государственный университет, который стабильно показывает хорошие результаты. Сегодня в ВУЗе учатся почти 6 тысяч студентов. В структуре университета 25 укрупненных групп специальностей и направлений подготовки, в том числе по 23 образовательным программам бакалавриата, специалитета и магистратуры педагогических профилей. В прошлом году старейшему образовательному центру юга страны исполнилось 100 лет. Празднование юбилея запланировали на 2022 год. В рамках мероприятия подпишут меморандум о включении СОГУ в научно-образовательный консорциум. Вернадский проект объединяет ведущие университеты страны, региональные вузы и научно-исследовательские институты, а также социально ориентированный бизнес. Такой подход повысит роль вузов в научно-технологическом и социально-экономическом развитии регионов. Еще одной темой на встрече стало участие Северной Осетии в проекте создания инновационной образовательной среды в рамках федерального проекта развития инфраструктуры для научных исследований и подготовка кадров, национального проекта «Наука и университеты». По словам Сергея Миняйло, республика уже подготовила проект строительства студенческого кампуса на 4000 мест. Заявку для участия регион подаст в новом году. Федеральный проект подразумевает создание в России к 2030 году сети современных университетских кампусов. На реализацию мероприятий в бюджете страны предусмотрено свыше 36 миллиардов рублей. Остальные средства поступят из региональных бюджетов. Также предполагаются бизнес-инвестиции. Глава Минобрнауки страны Валерий Фальков отметил, студенческий кампус должен быть органически вписан в городскую среду и стать точкой притяжения для всех жителей республики. Стороны также обсудили реконструкцию корпусов СОГУ и обновление оборудования для научной деятельности и учебного процесса.